Всех приветствую на моем канале. Сегодня очередное видео из рубрики «Чиним тачки». На ремонте у меня Chevrolet Aveo. То есть вот такая вот машинка приехала. То есть, при внешнем осмотре сразу видно, что вот такая вот печаль произошла. То есть вырвала амортизатор. Амортизатор здесь крепится снизу на два болта. Я так думаю, М10. Шаг сейчас посмотрим. Из багажника здесь не подобраться, то есть подкрылок полностью глухой, то есть болты закручиваются снизу. Так, ну что делаем? Снимаю колесо, поддомкрачиваю машину, откручиваю амортизатор, ну и дальше будем смотреть. Вот, ребята, поддомкратил автомобиль, снял колесо, теперь можно рассмотреть поломку более детально. Значит, вырвало крепление гаек с двух сторон, то есть с одной стороны еще более-менее аккуратно вырвало, а с другой прямо вот здесь вот вырвало вместе с куском металла. В принципе, металл еще вот здесь вот достаточно прочный. С этой стороны, скорее всего, просто отгнил. Значит, снимаю амортизатор для того, чтобы открутить вот эту верхнюю шайбу. Так, ну вот, снял амортизатор. Теперь можно рассмотреть более детально. Как видим, гайки в принципе целы. Что одна, что вторая. Здесь такие квадратные гайки с немного небольшим вот сюда гладкой частью. Для того, чтобы устранить эту поломку, надо мне снять вот эту шайбу и по ней примерно сделать сюда вот на верхнюю часть заплатку. Здесь старый металл немножко вырежен, но это в процессе видео увидите. Приварю заплатку. Металл буду использовать, я думаю, тройка. Есть у меня в наличии, поэтому буду использовать металл 3 мм. Так, ну теперь откручиваю шток амортизатора и снимаю вот эту вот шайбу. Так, ну вот снял эту пластину крепления амортизатора. Вот он, амортизатор стоит. Видим, что пластина тоже такая уставшая. Здесь вот уже сквозная коррозия. Попробую восстановить. Здесь вот отгнил бортик тоже. Сейчас посмотрим. Для начала надо открутить вот эти две гайки. И по форме вот этой пластины, может чуть больше, сделать заплатку. Ну вот, друзья, зачистил место сварки. Отчертил центр отверстия, куда вставляется амортизатор. И отчертил, где будет стоять заплатка. Сделал заплатку вот такого вот плана, то есть 3 мм. Наметил центр, где будет амортизатор стоять. То есть вот совместил вот эти линии, да, где будет стоять амортизатор. Наметил центр. Так, ну и для того, чтобы прорезать отверстие, отверстие диаметром 6 сантиметров должно быть здесь обусловлено вот этим вот шайбой крепления амортизатора, вот этот вот кронштейн. То есть вот здесь вот диаметр у него 6 сантиметров. Чтобы он вот туда вставлялся в заплатку, отверстие должно быть тоже 6 сантиметров. Резать буду плазморезом, то есть не болгаркой, и такого коронки такой у меня нет. Поэтому вот с куска подвеса сделал такой кондуктор. Расстояние между центрами отверстий в этом подвесе, это кнауфовский подвес, 1 сантиметр. То есть вот здесь вот вкрутил болтик четверку, а здесь просверлил отверстие 8 мм в одном из отверстий. Это под сопло плазмореза. То есть вот так вот. Понятно. Сейчас я вставлю и как циркулем вырежу ровное отверстие. Вырезал отверстие 6 сантиметров своим плазморезом с пилотной дугой. Процесс вырезания не снимаю, потому что штатив у меня в другом месте, а камеру держу на весу. Значит, ну и сейчас надо просверлить отверстие под крепление. И буду вваривать уже эту заплатку в подкрылок. Вот что в итоге получилось. Прикрутил вот эту старую опору амортизатора к пластине. То есть старый подкрылок, то есть срезать не стал с гайки. Он там прихвачен на точечную сварку. Поэтому гайка получилась вот немножко потолще. Из-за этого попрочнее будет держаться в этом месте. Ну и сейчас осталось мне обварить гайки. И буду вваривать вот эту пластину уже по месту в подкрылок. Приварил гайки. Прихватил в двух местах сплошным швом, полуавтоматом. Ну и теперь вот таким образом, совместив вот эту метку, буду приваривать уже к стакану подкрылка. Так, ну еще один такой нюанс. Вот, если приварить пластину, то заднюю часть нормально проварить у меня не получится.
которая слишком близко она вот к этой стенке. Поэтому вот просверлил 3 отверстия 8 миллиметров и уже проварю через них. То есть вот проварил заплатку на свое место. Как и говорил, проварил вот через 3 отверстия дополнительно. Ну и теперь осталось зачистить и обработать. Ну вот, друзья, зачистил сварочные швы. Теперь буду грунтовать. Первый слой буду наносить кислотный грунт. И вторым слоем буду наносить акриловый грунт. Нанес кислотный грунт. Значит, подождать надо 20 минут перед следующим нанесением акрилового грунта. Ну, пока займусь тем, чтобы прикручу шайбу к амортизатору. Шайбу поставлю пока эту. То есть, ну, потом человек ее закажет и поменяет. Нанес акриловый грунт. Еще 20 минут сохнет. И наношу мастику. Вот, друзья, приготовил мастику. Немножко налил в баночку. Кисточку приготовил. Акриловый грунт подсыхает уже. Поставил фен на 200 градусов, выставил где-то здесь расстояние сантиметров 40, потому что в гараже температура градусов 15, наверное 18, чтобы все это дело было побыстрее. Печка топится, температура сейчас у меня около 34 градуса. Ну, работать комфортно, вот здесь пятна сырые тоже все подсыхает. Ну, пока вот так вот. Сейчас высохнет, нанесу мастику и уже буду собирать все на место. Вот, друзья, установил амортизатор. Обработал битумной мастикой. Закрепил его сверху, закрепил его снизу к балке. Уже поставил колесо, осталось мне только снять с домкрата. Ну, как бы, в принципе, все готово. Так что вот такое получилось видео. Кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.